Кулек от Скайлайна. С виду живой, но бочка держится на честном слове. Резинка задубела. Внутри накипь века. С Владивостока такой интеркулер стоит от 3,5 до 5 тысяч примерно. Сварка же этого интеркулера обойдется его владельцу 4,5 тысячи. Вот и выбирайте, как лучше вам поступить. Сделать вот так вот, как сейчас сделаю я, или заказать неизвестно что с Владика. Ток от 90 до 100, частота у нас 100 Гц, форма волны прямоугольник и баланс пополам. Погнали! Ну вот вам и результат, господа. Проварили 2 бачка. Тем, кто скажет дорого, пусть ждут с разбора. Ну а всем приятного дня. Спасибо за просмотр.